Андрій Олексійович, ви зробили, ви зробили запит, на основі якого створена комісія. Будь ласка, в чому полягає ваш запит? А, ну, ви знаєте, кожен депутат, когда на депутатскую работу, он на выборах обіщ... дає обіцяння. И одно из моих обещаний было разобраться и понять, насколько можно эффективно улучшить. питание наших детей дошкольных и в школах. Я сам отец четырех детей и я же это знаю не по И я понимаю, что если эта система будет открыта, это если система будет всем понятна, то как волонтер, знаете, который занимался волонтерством, точно знаю, что есть очень много людей, которые согласны помогать, согласны предоставлять хорошие цены на продукты согласны помогать нашим деткам. Но для этого нам нужно, нам нужно постараться, чтобы показать, что мы все делаем для того, чтобы наши дети были накормлены. И тогда, вот, если у нас получится открыть систему, если у нас получится, чтобы каждый родитель знал, почему так ребенка кормят, может, знаете, может... Все делают для того, чтобы кормление наших детей было хорошее. Но никто об этом не знает. Не знает, насколько прилагаются усилия, чтобы в этой сфере действительно был наведен порядок. А для этого нужно просто открытость, нужно просто так сделать систему четкой и систему ясной, чтобы это было понятно каждому родителю.